Итак, на мотоциклах Денис Легнёв и Даргин Морозов. На автомобиле на битовом заднем приводном Нусане 206 и битовом Лукьян. Вы <плодисменты> же База 44, не из Топливы! Я 44 дик, роки, База 44 научить вас ездить и так. Продай мне на музыку. Гордий! Wow. До речи, Гордий, продукт в части формату. Вау! На самом деле, что общего между Гордеем Морозовым, который ездит сейчас на своем 150-м мотоцикле и Сын одного из э, самых известных э, автомобильных спортсменов города Киева Виталия Алканова. также приехал сюда с папой, который непосредственно продвигает его по э, такому виду спорта, как стандрайдинг. Еще, кстати, между стандрайдингом и дрифтом, это дисциплины, полноценные технические дисциплины, которые созданы Собственно, по принципу, чем больше понтеров, тем лучше. Ты жжешь резину? Ты красавчик, Ездишь на заднем? Прекрасавчик. Что такое стандтайдинг в переводе с английского? Это трюковая езда, в данном случае на мотоцикле. Что такое трюк? Это езда постоянно в постоянном, управляемом заносе. Итак, ваши аплодисменты нашим спортсменам. О, пистолет черный. Дима, ты что, английского узнаешь? Такие слова. окей. А ты мне скажи, а это обовязково спирт и дым, что в этом а? А один без этого никак. Как это называется? Поясните, будешь ли вы близким к полу. Это называется спирт бернаут. Что такое дернаут? Это когда человек на автомобиле, либо на мотоцикле сжег э, покрышки на ведущих колесах в зале. В данном случае это заяц. не только на мотоцикле, он ездит на всем, э, что имеет двигатель внутреннего сгорания, либо просто два колеса и Вау! Там прямо я думаю, прибрать еще с его ливнёвки, Если я маршал, и будь ласка, пьедини, заберись шматок алюминия, что валяется там. Итак, Гордей Морозов сейчас едет на заднем колесе на своем 150 шутовом мотоцикле полноценном, владеет им совершенстве. Э -э, кроме того, что Гордей Морозов, повторюсь еще раз себя своими словами, продукт семейного подряда, он еще и выпускник школы Respect Industry. Его наставники тренер это э, Николай Степаненко в Киеве и в стандартных кругах известен как Коля Респект. трибуну ми дошечки поїдемо. Ааа, Київ! Київ, сьогодні ваші, у місті показує найкраще стантовий шоу. Станчик рік у вашому місті. Димит вікно. До речі, хлопчина коли починав з пам'ятаю його років шість тому. стрибав в парках, на держатах, печала, пересікава. Как бы вам ни казалось, что да, да, люди да. делают делать легко, поверьте, это очень-очень сложно. Очень много обзорных покрышек, поломанных костей, поломанных мотоциклов. Давай без такой антирекламы. Ничего не ломается, это ничего не спорта. падает. Спорт, да, я все позитив. Чтобы ездить так, нужно всегда трудиться. Спросты, это сам, самый лучший стимул. Это, глядя на профессиональных спортсменов, хотеть делать так же, делать так же что исполняют сейчас ребята, поверьте, может позволить себе каждый. Понравится, это не дешевый, но далеко не самый дорогой спорт. Посмотрите, что исполняют спортсмены. Каждый из них имеет несколько лет подготовки за плечами. И поверьте. Не бойтесь ездить так. Да, это много тренировок, много пахов. Но не стесняйтесь, покупайте технику, готовьте ее, советуйте и старшим. И через несколько лет, я думаю, мы увидим Техника, вас в том, таком же виде, на таком же стерке, здесь, и по-настоящему Давай поговорим про трюк. Скажи мне, как ты когда Райдер едет садом наперед. Руль у него зайдет. Этот трюк один из самых любимых у зрителей, поэтому громко-громко аплодируем. Ну а зараз не бачим умение, а его фактурный двигатель. Печать, да, когда Райзер сидит на мотоцикле, кажется, что самый простой трюк, На самом деле, сидя на мотоцикле, ехать в таком угле, это очень-очень сложно. Гораздо сложнее, чем стоя. <существующие> а вот цитрюк называется гайче. Это... А а а да, это. Это. Вот, когда пилот сидит на байке, но гидро очень Два абсолютно різних мотоцикла, два абсолютно різних помоговій категорії райдера, але показують цікаві динамічні трюки. Насправді стан друзі, це їзда на передньому гаджетиму корпусі. Красавчик, вау! И говорю, а? Итак, ребята, огромное вам спасибо. Вас благодарить не только партий СУ БАЗы команда организаторов, но и все зрители, которые... Всегда обижают вас закрыть эта Я уверен, что ребята по таблице еще более Огромное спасибо Никита Лукьянов на Ниссане 200 Сыкс, Гордеи Морозов на своем стабильном швейный ...который ездит на всем, что имеет два колеса в любом виде спорта. Также скажу, что парень пробовал себя в прошлом сезоне даже в кольцевых мотодонках. Итак, ваши аплодисменты нашим старрайдерам. Спасибо. É isso aqui! Своїм друзям, своїм батькам, всім тим, хто має гроші і можливості. Інвестуйте в своїх дітей, інвестуйте в майбутнє. Займайтеся спортом, не забувайте, що спорт дає можливість дисциплінувати вашу душу. Не займайтеся дурнею, не витрачайте час в пусту. Ставте перед собою, мету і йдіть до неї. Тільки завдяки спорту ви станете людьми. Про це варто пам'ятати кожного дня. 全然大丈夫です。